Большинство людей хотят быть замеченными. Они хотят, чтобы их помнили, чтобы о них думали, чтобы их отсутствие чувствовалось. Но почти все идут к этому неправильным путем. Они стараются быть громче, активнее, навязчивее. Они думают, что если дать больше эмоций, больше слов, больше себя, то станут незабываемыми. Но память не работает так. Людей не запоминают за шум. Людей запоминают за состояние, которое они оставляют после себя. И стоицизм как раз и учит создавать это состояние. Стоический человек не стремится произвести впечатление. Он не старается казаться интересным. Он просто выстраивает внутри себя устойчивые привычки, которые со временем формируют редкое качество — внутреннюю тяжесть. Когда такой человек входит в пространство, он не забирает внимания, но оно само смещается к нему. Потому что рядом с ним становится спокойнее, яснее и тише. И именно эта тишина остается в памяти. Первая привычка стойка — это контроль реакции. Не контроль эмоций, а контроль отклика. Он может чувствовать раздражение, интерес, разочарование, но не позволяет этим состояниям управлять его поведением. Он не реагирует сразу. Он делает паузу. И эта пауза меняет все. В мире мгновенных реакций человек, который не спешит отвечать, выглядит сильнее. Его слова становятся точнее, его молчание весомее. Люди запоминают не то, что ты сказал, а то, как ты не сказал лишнего. Вторая привычка — умение быть в тишине. Большинство боятся пауз. Боятся неловкости. Боятся, что если они замолчат, их забудут. Стоик знает обратное. Тишина усиливает присутствие. Когда ты не заполняешь каждую секунду словами, другой человек начинает чувствовать пространство. В этом пространстве рождаются мысли, эмоции и интерес. Тишина заставляет помнить, потому что она редка. И тот, кто комфортен в ней, становится редким вместе с ней. Третья привычка — независимость от одобрения. Стоик не строит свои действия вокруг чужих реакций. Он не подстраивается, чтобы понравиться. Он не меняет позицию страха быть отвергнутым. Это не означает холодность или безразличие. Это означает внутреннюю опору. Когда человек не ищет подтверждения своей ценности, он начинает выглядеть ценным. Потому что нужда всегда чувствуется, даже если ее пытаются скрыть. Четвертая привычка — дисциплина в мелочах. Стоик одинаково собран, когда на него смотрят и когда он один. Его поведение не меняется в зависимости от аудитории. Он уважает свое время, свои слова, свои обещания. Эта внутренняя согласованность создает доверие. Люди могут не помнить конкретных разговоров, но они помнят ощущение надежности. А надежность — это то, что делает человека незабываемым в долгой перспективе. Пятая привычка — эмоциональная сдержанность без подавления. Стоик не взрывается и не растворяется в эмоциях. Он проживает их внутри, не делая из них спектакль. Он не использует чувства как инструмент давления. Это создает ощущение глубины. Потому что человек, который не вываливает все наружу, кажется более сложным, более интересным, более настоящим. Его хочется понять. А то, что хочется понять, не забывается. Шестая привычка — умение отпускать без драмы. Стоик не цепляется, не удерживает силой, не торгуется за внимание. Если что-то уходит, он позволяет этому уйти. Не потому, что ему все равно, а потому, что он не предает себя ради страха потери. Это качество производит сильнейшее впечатление, потому что большинство людей привязываются через тревогу, а спокойное отпускание разрушает привычные шаблоны и остается в памяти надолго. Седьмая привычка — ясные границы. Стоик знает, что для него приемлемо, а что нет. Он не объясняет свои границы бесконечно. Он не оправдывается за них. Он просто живет в соответствии с ними.
Границы создают уважение. А уважение — это основа запоминаемости. Людей забывают, когда они растворяются. Людей помнят, когда они остаются собой. 8-я привычка — фокус на внутреннем росте, а не внешнем сравнении. Стоик не соревнуется. Он не доказывает. Он не измеряет себя другими. Он движется по своему пути, шаг за шагом. Это создает ощущение направления. Человек с направлением всегда выделяется, потому что он не блуждает. Он не хватается за все подряд. Его энергия собрана. А собранная энергия чувствуется даже без слов. 9-я привычка — принятия неопределенности. Стоик не требует гарантий. Он не нуждается в полном контроле. Он принимает, что жизнь нестабильна, что люди меняются, что исходы не всегда в его власти. Это принятие убирает напряжение. А там, где нет напряжения, появляется сила. Человек, который не боится неопределенности, становится якорем для других. Его помнят как того, рядом с кем было спокойно даже в хаосе. Все эти привычки работают не по отдельности, а вместе. Они формируют состояние, которое невозможно подделать. Можно выучить фразы. Можно копировать поведение. Но нельзя сыграть внутренний покой, если его нет. И именно поэтому стоический человек становится незабываемым не сразу, а со временем. Его влияние не громкое, но глубокое. Он не оставляет шума, он оставляет след. Люди будут помнить не ваши слова, а ваше присутствие. Не ваши обещания, а ваше спокойствие. Не вашу активность, а вашу устойчивость. Стоик не стремится остаться в памяти. Он стремится остаться верным себе. И именно это делает его тем, о ком думают после. Тем, чье отсутствие ощущается. Тем, к кому мысленно возвращаются. Незабываемость — это не эффект. Это побочный результат внутренней дисциплины. Когда ты перестаешь пытаться впечатлить, ты начинаешь впечатлять. Когда ты перестаешь цепляться, ты начинаешь притягивать. Когда ты перестаешь шуметь, тебя начинают слышать. Стоический путь не обещает легкости. Он требует постоянной работы над собой. Но он дает редкую награду — внутреннюю целостность. А целостные люди всегда оставляют след. Потому что мир полон фрагментированных, тревожных, ищущих. И тот, кто спокоен среди этого, становится ориентиром. Быть незабываемым значит быть устойчивым. Не идеальным, не ярким, а настоящим. И стоические привычки медленно, но неизбежно приводят именно к этому состоянию. Когда ты не пытаешься остаться в чьей-то памяти, но остаешься.